серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Разрушенный НПЗ Путина, конец нефтяной веревочки близок. Наступление на Харьков, пролог и псо или неопределенность. Осталось два месяца. Что произойдет на фронте после? Старые новые чиновники Путина, пойдет ли дед на риск? Ответы на эти вопросы ищем здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я, Ирина Услова. Вместо тысячи сладких снов, десятки регулярных атак. Изо дня в день по важным нефтяным объектам противника феерически отрабатывают наши спецслужбы. Ночь по полную впечатлений для жителей Калужской области зажгло наше ГУР, совершив успешную атаку беспилотниками на НПЗ «Первый завод» в Дзержинском районе Калужской области РФ. Об этом сообщают наши источники в спецслужбах. По предварительной информации, в ходе выполнения задачи была поражена установка атмосферно-вакуумной трубчатки АВБТ-101, три цистерны с дизельным топливом и одна цистерна с мазутом. Ночью 10 мая россияне продолжили тревожиться и сообщили о мощных взрывах в Дзержинском районе и характерных звуках пролета дронов, после чего возник масштабный пожар и задымление в районе первого завода. Позже губернатор Калужской области Владислав Шапша заявил, что надо же, но в этот раз последствия на Земле такие есть. По его словам, из-за падения беспилотника на территории предприятия в Дзержинском районе произошло возгорание пострадавших, как будто бы не было. ООО, первый завод является крупнейшим не нефтехимическим предприятием Калужской области, расположенным в поселке полотняный завод. Занимается или занималась переработкой товарной нефти и газа конденсата. Завод-то первый, а вот атака далеко не первая и не последняя. Этот НПЗ уже был атакован дронами 15 марта. Калуга расположена примерно в 300. 50 километрах от украинской границы. В целом, в ночь на 10 мая под удар беспилотников попали Калужская, Московская, Белгородская и Курская области. Отчитался об отбитой атаке дронов на Москву 10 мая и мэр российской столицы Сергей Собянин. Чиновник убеждает, силы противовоздушной обороны ликвидировали летевший на Москву беспилотник в городском округе Подольск. На месте падения обломков, отмечает Собянин, разрушений пострадавших нет. Об отражении атаки дронов на Брянскую область, сообщил и губернатор Александр Богомаз, который на этом ни одну собаку съел и ни один палец стер, как и его соседушка Слава Настоящий Гладков Белгородский. Три беспилотника, убеждает Богомаз, уничтожены над Трубчевским районом. Во время атаки дронов на Курскую область на земле в Кореневском районе якобы взорвался беспилотник, перехватившийся средствами радиоэлектронной борьбы. Отчитался Роман Старовой, губернатор Курщины. Малда удал пару раз и минус более третий корыт на полмиллиарда. Черноморский флот Российской Федерации потерял корабли на 500 миллионов долларов. Украина в течение года использования морских дронов Магурова-5 нанесла существенный ущерб российскому флоту в Черном море. Катастрофически. Из-за ударов дронов ЧФРФ потерял 500 миллионов долларов. Об этом заявил представитель Главного управления разведки Министерства обороны Украины Андрей Юсов. Он отметил, мало того, что Украина украинское изобретение уникально, так еще и постоянно совершенствуется. Успешные атаки на Черноморский флот России – результат слаженной работы нескольких подразделений сил обороны, операторов, специалистов ГУР, разведчиков. Отдельно Юсов отметил работу спецподразделения «Групп-13». Работая совместно с другими специалистами, они дают все новые и новые результаты. Секрет Магура в мастерстве украинских производителей, которые создали средства поражения вражеского флота и личного состава, который в тот момент находится на борту, в сочетании с умениями и мастерством операторов и спецразведчиков. Это сочетание постоянно совершенствуется. Во время последней спецоперации удалось уничтожить новейший российский катер «Мангуст», который начали производить только с 2018 года. Данный катер используется пограничными службами, которые принадлежат ФСБ. Они находились в защитном месте, где им ничего не угрожало. Все препятствия Магура и операторов ГУР были преодолены. Соответственно, на 3 миллиона долларов стало больше морской элитной недвижимости на украинском черноморском побережье. Критическая фаза войны может наступить уже в ближайшие два месяца. В ожидании помощи от Соединенных Штатов Америки Россия бросает на поле боя все и всю боеспособную технику. Об этом сообщил командующий сухопутными войсками Вооруженных сил Украины Александр Павлюк в интервью The Economist. По словам командующего сухопутных войск, сейчас враг бросает на фронт всю боеспособную технику, которую имеет, дабы испытать истощенные и недостаточно обеспеченные украинские войска. Россия знает, что если мы получим достаточно оружия в течение месяца или двух, ситуация может обернуться против них, добавил Павлюк. По его словам, сейчас Украина срочно нуждается в усилении противовоздушной обороны и ожидаемая поставка истребителей F-16 к началу июня даст значительный, в том числе и психологический толчок. Но остается неопределенным, получит ли Украина более новые версии F-16, которые нужны, чтобы бросить вызов российским бомбардировщикам, которые пока остаются на расстоянии в Вне зоны действия украинской ПВО, сбрасывая на передовые позиции тяжелые управляемые бомбы до 130 в сутки. Командующий считает, что Россия и дальше будет сосредотачиваться на Луганске и Донецке, восточных районах, на которые пришлось основное время войны. Но разведка предполагает, что российские войска в скором времени усилят атаки и на северо-восточные районы Харькова и Сум. Россия проверяет стабильность наших линий, прежде чем выбрать наиболее подходящее направление, говорит Павлюк. Утрата у Украины Очеретинова позволила РФ прорвать первую линию обороны и поставить под угрозу жизненно важные пути снабжения. Генерал в то же время отказывается комментировать сообщение о том, что непонимание привело к потере позиций, объясняя это сумасшедшим давлением, преобладающим русским преимуществом в воздухе и соотношением артиллерии, порой достигавшим 20 к 1. По всему участку фронта российские пушки выпускали в 7 раз больше снарядов, чем украинские, делится подсчетами Павлюк. В то же время Украина до до сих пор удерживает Часов-Яр, стратегическую высоту в пяти километрах к западу от Бахмута, самого разрушенного города, который Россия освобождала 9 месяцев. Часов-Яр является ключом к скоплению городков за ним, последних городских центров Донбасса, которые остаются в руках Украины. Похоже, что генерал Павлю готовит общественное мнение к тому, что некоторые считают неминуемым, пишет экономист. Он утверждает, что потеря Часового Яра не имела бы решающего значения. Это просто обычное городское поселение». Одной из самых неотложных задач на столе генерала является подготовка 10 новых бригад для подготовки к наступлению россиян. Хотя с декабря, когда мобилизация по большей части приостановилась, проблема получила новый окрас, генерал Павлюк настаивает, что основным проблемным местом является техника, а не люди. Украина крайне нуждается в артиллерии и бронетехнике, которую, как мы надеемся, предоставит Запад. Часть этих новых сил будет развернута для защиты столицы. По словам генерала Павлюка, два с половиной года после того, как Российская армия оказалась там в тупике. Она не оставила все же своих амбиций окончательно взять, взять город. Защита Киева остается одной из наших главных забот. Как бы тяжело ни было на Востоке, это сердце Украины. И мы знаем, какую ключевую роль будет играть защита столицы в будущем. Но генерал Павлюк, которого в 2022 году отправили в столицу, дабы помочь остановить попытку Блицкрига, говорит, что угроза России принципиально отличается от той, которая была в начале войны. По его словам, российская армия больше не может совершать, масштабные рейды на несколько фронтов. Они используют ракеты, только что собранные из завода, только через несколько недель после производства а не из своих некогда огромных запасов. Вооруженные силы Украины в то же время также значительно больше, чем были. Эта история остается стратегическим провалом России, утверждает Павлюк. По официальным оценкам Украины Россия положила более 400 тысяч убитых, пленных и раненых. Потерять столько солдат для захвата небольшой части одного региона непропорционально любому рациональному разуму. Однако история показала, что он говорит, что России не управляют рациональные умы. А мы будем бороться и дальше, Павлюк: Как бы тяжело это ни было, у нас другого выбора нет. Военная мощь, которой давно нет, благодаря нашим славным воинам. Россия не смогла продемонстрировать свою военную силу на параде 9 мая из-за значительных потерь, считает британское министерство обороны. В свежем отчете разведчики отметили, что это связано со значительными потерями личного состава и техники в результате войны против Украины. По данным отчета, хотя на параде было представлено 61 военное транспортное средство, на нем не было тяжелой бронетехники или гусеничной военной техники. Единственным при Присутствующим основным боевым танком был церемониальный танк Т-34 времен Второй мировой войны, который традиционно начал парад, что контрастирует с московским парадом года 2020, который включал 20 основных боевых танков. Отмечается, что в параде также приняли участие 9 самолетов Су-30 и Мин-29, а также 6 штурмовиков Су-25. Кроме того, из 30 единиц техники на параде более двух трети были представлены военными академиями, молодежными и ветеранскими организациями. На параде также присутствовали подразделения внутренней безопасности и службы по чрезвычайным ситуациям. Всего в параде приняли участие 9 тысяч курсантов, ветеранов и военнослужащих. Это на тысячу больше, чем в 2023, но меньше, чем на параде 2021, где участвовали 11 тысяч человек. Никогда и никаким победным маршем не удастся пройти россиянам по нашей земле. Но пока войска страны-агрессора действительно усилили обстрелы северных районов Харьковской области, прежде всего Волчанска. Диверсионно-разведывательные группы оккупантов также безуспешно пытаются прорвать границу, но ВСУ позиции держат, сообщил председатель Харьковской областной военной администрации Алексей Негубов. По его словам, ночью продолжались обстрелы региона КАБами, РСЗО и артиллерии. Однако россияне не смогут захватить Харьков считает глава ОВА. Ранее 10 мая ряд мониторинговых телеграм-каналов со ссылкой на военных сообщили об усилении боев под Волчанском на севере Харьковщины. Согласно данным, россияне пытаются штурмовать малыми группами, как всегда, но ожидается и применение основных резервов противника. При этом мы не потеряли ни единого метра нашей земли. Вооруженные силы Украины уверенно держат позиции, не потеряно ни одного метра. Группировка противника не представляет угрозы Харькову. Его сил хватает только для провокаций на северном направлении. Все органы власти работают, находятся на местах и выполняют свои обязанности. Синегубов призвал гражданское население пограничных населенных пунктов быть в укрытиях, ведь для врага нет разницы наносить удары по военной инфраструктуре или по гражданским безоружным людям. Как отмечают Министерство обороны Украины, по состоянию на сейчас атаки оккупантов отбиты, продолжаются бои различной интенсивности, резервы подтянуты для усиления обороны на этом участке фронта направлены резервные подразделения. Вооруженные силы Украины продолжают сдерживать наступление врага, говорится в сообщении. Кроме того, местная военная администрация Волчанская объявила об эвакуации населения из-за усиления атак россиян. Президент Украины Владимир Зеленский подтвердил, что оккупанты начали наступление в Харьковской области, но силы обороны Украины его остановили артиллерийским огнем эту новую волну контрнаступления российских захватчиков. На совместной пресс-конференции с президентом Словакии Зузаной Чапутовой в Киеве глава государства подчеркнул, российские захватчики начали новое контрнаступление на Харьковщину, но силам обороны Украины удалось остановить россиян. Я думаю. Що всі заяви вони абсолютно чесні і справедливі. А, Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування. Знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем із того, що мені відомо на сьому на ранку десь восьму ранку. Ми їх зустріли вогнем. і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем ворога. Как начали, так и закончили. Войска РФ действительно пытаются закрепиться в шести населенных пунктах на Харьковщине, применяя пехоту с небольшим количеством техники. Но дальше двигаться на севере Харьковской области они пока не решаются. Оккупационные войска России пробуют заходить и закрепляться в населенные пункты Стрелеща, Красная, Пыльная, Борисовка, Гатище и Плетеновка на севере Харьковской области. Дальше враг не идет в ожидании основных сил. Аналитики ресурса Deep State в своей сводке также сообщили, что оккупанты действительно усилили давление на севере Харьковской области. Активно применяются системы РЭП и беспилотники. Активизация началась с плотных обстрелов разными средствами огневого поражения приграничных населенных пунктов Харьковщины. Обстрелы продолжаются, в частности, в районе города Волчанск. Также активно применяются РЭПы и беспилотники, говорится в сообщении. Согласно данным Дипстейт, российские войска пытаются войти в приграничные населенные пункты. Действуют малыми группами и небольшим количеством военной техники. Россиянам на данный момент не хватает сил для существенного продвижения. Однако сколько основных сил враг может применить на севере Харьковской области, пока неизвестно. Имеющихся ресурсов, задействованных врагом на данный момент, не хватит для глубокого продвижения. В настоящее время ситуация складывается врагом для дестабилизации в приграничных районах. Но неизвестно, сколько основных сил он готов задействовать для данного маневра, подчеркнули в Дипстейт. Россия продвигается в Харьковской области Украины, пытаясь создать Буферную зону сообщает высокопоставленный военный источник издания «Ройтерс». По информации «Ройтерс», россияне продвинулись на один километр вблизи пограничного города Волчанск, пытаясь создать буферную зону. Этот штурм открывает новый фронт, пишет «Ройтерс». Анонимный высокопоставленный украинский военный источник сообщил, российские войска попыткой прорыва границы утром 10 мая преследовали цель отбросить украинские вооруженные силы на 10 километров от российской границы, но силы Киева их сдержали. Истерику и панику прочь. О так называемом наступлении на Харьков российская пропаганда распространяет ИПСО с начала года 2024 и особо интенсивно с конца февраля-начала марта напоминает нам военно-политический обозреватель группы информационное сопротивление Александр Коваленко. С этого же периода умные люди, они, истерящие говорящие головы, разъясняли последовательности и с расстановкой, почему у российских оккупационных войск сейчас нет ресурса для проведения общевойсковой операции с целью окружения и захвата Харькова. Но они будут продолжать тактику ударов по городу и особенно приграничной зоне, а также предпринимать диверсионно-террористические вылазки ротных групп в приграничную зону. За прошедшие месяцы только я дал не просто несколько, а, наверное, более сотни интервью по теме Харьковского наступления. Не просто разъяснение, а буквально разжевывание, что будет происходить, с чего начнется и как на это реагировать. И после того, как, казалось бы, на каждой информационной площадке, которую только можно было охватить, как только стало происходить то, о чем предупреждали, причем ни больше, ни меньше стала возникать истерия. Сейчас все происходит именно так, как и предвиделось. Не больше, не меньше. Хотите услышать мои комментарии по этому поводу? Читайте посты месячной давности. Забивайте в поиски словосочетание «Наступление на Харьков» и вперед. Но если вы истеричка и адепт российского ИПСО, тогда вам ничего не поможет. Сегодняшнее утро только пролог, но даже для первого акта селенок у россиян не хватит. Оценивает обострение на Харьковщине военный обозреватель Денис Попович. И делает он это эксклюзивно в нашем эфире. Это, скажем так, сегодняшнее утро – это пролог обострения будущих действий на Харьковщине. Уже были обстрелы приграничных территорий, и сейчас поступает информация об активизации врага в направлении Волчанской. Очевидно, обострение начинается. Российская Федерация способна на обострение на нашем приграничье, на определенные рейдовые действия, которые будут сковывать наши силы и заставлять перебрасывать резервы. Это делается, чтобы ухудшить наши силы на других направлениях, а это Донбасс прежде всего. Я уверен, что тех сил, которые сейчас сосредоточены на Белгородчине, недостаточно для того, чтобы начать прямой штурм Харькова. А у Кадырова уже опилок. Спасибо, что не пукнул. Глядите, как какой Василий Веростюк версии минус 2.0. Кадыров всеми остатками сил пытается показать, я скорее жив, чем мертв. Но это не точно. На фоне слуха о его болезни то камни поднимает, то жесткий кач имитирует, то теперь вот машину двигает, но не выходит. Кадырову стало лучше, но это ненадолго. Сообщается ссылкой на свои источники телеграм-помойка «Кремлевская табакерка». Глава Чечни Рамзан Кадыров стал гораздо чаще появляться на публике за последние дни, пишут они. Более того, он будто специально пытается подчеркнуть, что вовсе не болен, а с его здоровьем все в порядке. Источники в его окружении подтвердили, что Кадыров после последнего посещения московской клиники чувствует себя лучше. Но при этом врачи не берутся давать прогнозы, как долго это может продолжаться. Глобально его болезнь сейчас не лечится. Однако врачи пытаются продлить срок жизни главы Чечни. Стоит отметить, что Кадыров в целом нередко пропадает из виду в связи с лечением болезни. Не так давно поползли слухи, что Кремль уже якобы готовит ему замену и якобы руководить Чечней после Кадырова будет Апти Алаудинов. Впрочем, пока сложно прогнозировать, сколько еще сможет оставаться на посту Рамзан Ахматович. Видео толкания внедорожника на этом фоне выглядит особенно интересно. Кадыров ведь знает о планах кадровых перестановок, но пытается до последнего сохранить лицо. Кадырову скоро верный конец, прогнозирует в нашем эфире политехнолог Борис Тизенгаузен и размышляет о будущем управлении взрывоопасной российской Чечней. Ситуацию, сидишь ты в машине, и тут вот человек с головой с размером подбегает и начинает тащить твою машину куда-то в сторону. Ты зачем? Ты делаешь это? Ты отпусти машину, когда... Кстати, заметили, он ее толкает сначала в одну сторону, потом в другую, понял горка в какую сторону и начал толкать. Ну, в общем, человек, которому приходится каждый раз доказывать, что он живой, явно имеет проблемы с, ну, со здоровьем. Да это заметно. Зачем ты, ты, может, просто уже успокоишься, э -э, зачем ты вот это вот исполняешь? Понимаете, прекрасно понимает, он же, помните, как активно начал преемника готовить сына своего? Теперь угу. уже ему из Кремля сказали, нет, твой сын, конечно, орденоносец, но преемником будет другой в случае чего. Если во избежание социального взрыва в Чечне о замене для Кадырова подумали давно, то остальных коней на переправе Путин менять не спешит. Российский диктатор ожидаемо предложил переназначить на должность премьер-министра Михаила Мишустина, сообщил председатель Госдумы Вячеслав Володин. Диктатор уже внес кандидатуру Мишустина на рассмотрение в Нижнюю палату парламента, отметил он. Государственная дума впервые за всю историю современной России будет формировать состав правительства, утверждать председателя правительства, его заместителей, федеральных министров. Почти подчеркнул Володин, добавив, что депутатам предстоит реализовать свои новые полномочия, установленные поправками к Конституции РФ 2022 года. Того года, когда Путин окончательно положил на Конституцию и увековечил себя в должности. В то же время, несмотря на то, что ряд так называемых военкоров распространяли информацию о скором увольнении Шойгу и Герасимова, наши эксперты предполагали, что до этого не дойдет. Да, к обоим есть вопросы, однако увольнять никто никого не будет. Тем более назначать вместо понятного и достаточно Эффективного это они так думают Герасимова генерала Суровикина, которого многие считают предателем. Но зачем задаются таким вопросом и российские телеграм-каналы? Ну, хоть помылись. А некоторые последний раз в жизни. Автобус с людьми упал в реку Мойку в Санкт-Петербурге. Пассажирам пытались помочь очевидцы. По данным медиа, автобус врезался в два автомобиля, после чего пробил ограду и оказался в воде. Как минимум три человека погибли, шесть госпитализированы в разном состоянии. После падения автобуса в Мойку в Петербурге сообщили в МЧС города. Всего там находилось около 15 пассажиров. Водителя задержали, он не справился с управлением, возбуждено Уголовное дело. Вот так, как и этот автобус, тонет вся Россия, пробивая свое последнее дно. Не стоит волноваться, в мире нет ничего страшнее нас самих. Тува Янсон, финская писательница. А россиянам стоит, ведь для них самое страшное – это мы – и наше возмездие. Друзья, никогда нет ничего страшного у нас, поэтому приходите к нам снова в понедельник. Буду я, Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Ждать вас на этом же месте. Увидимся и победим!